вспомнил старое стихотворение 97-го года, но тоже про время в чем-то, поэтому я его вспомню. Юрий Долгорукий. Древнерусский ветер греет над долиной, в небе догорает тусклая звезда. Юрий Долгорукий со своей дружиной едет в чистом поле, вглядываясь вдаль. Чтоб не размориться от езды неспешной, умножает числа разные в уме. Вдруг остановился, как окаменевший, перед тихой речкой, прямо на холме. Юрий чешет репу, глядя в воды синие, думаю, внезапный, шибко поражен. Я, кажись, приехал, говорит дружине, прямо здесь и будет город заложен. Через год тут избы вместо елок встанут, через два посевы вытеснят леса, через три туристы половцы заглянут, а через четыре будет город сад. И в зарядье скоро люд начнет селиться, станет благодатной здешняя земля. Через два столетия новую столицу здесь украсят башни Белого Кремля. Будет площадь красной, улицы прямыми, станут всюду храмы золотом горя. А вот в этой речке, где кувшинки ныне, корабли большие бросят якоря. И в Замоскворечье задымят заводы, и пойдут трамваи, отразясь в пруде, и метро откроет каменные своды, и многоэтажки вырастут везде. Дивная реклама вспыхнет ярким светом, манят дискотеки россыпью огней. Я и сам там встану, рядом с Моссоветом, прямо вот на этом вороном коне. И глядит дружина на лихого князя, отряхнулся Юрий, али просто пьян. Князь из Мерседеса на углу вылазит и ведет княгиню в модный ресторан. За официантом на стене картина, на холсте широком прямо сквозь года Юрий Долгорукий со своей дружиной едет в чистом поле, вглядываясь вдаль.